Кашель представляет собой форсированный выдох через рот с характерными звуками. Зачастую ему предшествует чувство першения или царапания в горле, стеснение в груди. В большинстве случаев кашлевой акт сопровождается болевыми ощущениями в грудной клетке. Кашель может заканчиваться выделением желто-зеленой, ржавой, стекловидной и других разновидностей мокроты, типичной для определенных заболеваний. При длительном кашлевом приступе иногда возможна рефлекторная рвота, посинение носогубного треугольника вследствие гипоксии. Чаще кашель возникает на фоне других симптомов поражения дыхательной системы, болей в горле, груди, заложенности носа. При вовлечении голосового аппарата симптом сочетается с охриплостью голоса вплоть до афонии. При тяжелых заболеваниях кашлевые толчки могут следовать один за одним без перерыва, что называется кашлевой реприз. Наличие у пациента постоянного кашля, особенно с выделением гнойной либо кровавой мокроты, нарушением общего состояния, является прямым показанием для визита к врачу-пульмонологу. Кашлевой акт является сложно-рефлекторным защитным механизмом, который необходим для очищения дыхательных путей от инородных тел, токсинов и избыточной слизи. Рефлекс кашля начинается с ирритантных рецепторов в гортани и трахеобронхиальном дереве, которые иннервируются волокнами блуждающего нерва. Наиболее чувствительными к внешним воздействиям являются голосовые связки, надгортанник, зона раздвоения трахеи на бронхи. Рецепторы реагируют на попадание слизи, химических веществ, загрязнителей и больших инородных тел. Возбуждение ирритантных нервных окончаний направляется к кашлевому центру, который расположен в продолговатом мозге, и к нейронам ретикулярной формации. Эти структуры отвечают за скоординированную работу всех мышечных групп, которые участвуют в акте кашля. Первая фаза рефлекса включает в себя глубокий короткий вдох длительностью около 2-3 секунд, который сопровождается спазмом мышц гортани и голосовой щели, повышением тонуса мускулатуры бронхов. Внутригрудное давление может достигать 140 мм ртутного столба. Вслед за этим происходит резкое сокращение брюшных мышц диафрагмы для преодоления возросшего сопротивления со стремительным выдохом через рот. Скорость воздушного потока при кашле достигает 50-120 метров в секунду, что в 25-30 раз превышает показатели при спокойном дыхании. Вместе со струей воздуха из бронхолегочной системы удаляются капельки слизи, пыль, чужеродные частицы. Форсированным выдохом завершается одиночный кашлевой акт, но при чрезмерном раздражении рецепторов рефлекс может повторяться многократно. В самой легочной паренхиме чувствительные нервные окончания отсутствуют, поэтому при первичных поражениях легких кашель свидетельствует о прогрессировании болезни, вовлечении в патологический процесс бронхов или плевры. Кашлевой рефлекс также может формироваться при сердечной патологии, которая способствует повышению давления в системе легочных сосудов. Это приводит к выходу жидкой части крови в альвеолы и интерстициальную ткань, что заканчивается раздражением рецепторов, интенсивным кашлем, который усиливается в горизонтальном положении. Кашель не является специфическим признаком какого-либо заболевания, но его диагностическая ценность возрастает при выделении специфических особенностей появления симптома. При классификации ориентируются на наличие либо отсутствие мокроты, тембр, частоту, длительность, периодичность появления в течение суток. Наиболее распространенным и важным для диагностики является выделение разновидностей кашлевого акта в зависимости от наличия секрета. При этом выделяют сухой кашель, который не сопровождается выделением секрета из дыхательных путей. Появление симптома наблюдается в начальной стадии бронхита, пневмонии, при локализации воспалительного процесса в гортани или трахее. Приступ может возникать при поражении плевры, средостения, сдавливания дыхательных путей объемными образованиями, фиброзирующих процессах в легких. Влажный кашель всегда заканчивается делением мокроты, которая может иметь различный цвет, вязкость и запах. Гнойная мокрота более характерна для воспалительных заболеваний дыхательных путей, стекловидная для приступа бронхиальной астмы. Наличие прожилок крови может указывать на новообразование в легких.
патологию сердечно-сосудистой системы. Существует классификация по громкости и тембру, различают лающий кашель, который характерен для ларингита ложного крупа у детей, глухой, ослабленный при хроническом обструктивном бронхите, беззвучный, указывающий на разрушение голосовых связок. В отдельную категорию выделяют битональный кашель, в котором звучит дополнительный высокий тон, чаще всего свидетельствующий о развитии туморозного бронходенита в детском возрасте. В диагностическом плане важно классифицировать симптом по времени появления. Утренний кашель часто выявляется у курильщиков и астматиков. Ночные приступы патогноматичны для туберкулеза и сердечной астмы. При воспалении дыхательных путей отсутствует связь симптома со временем суток. По механизму образования симптома выделяют центральный, связанный с прямым возбуждением рефлекторных зон в головном мозге при неврозах, и рефлекторный кашель, обусловленный раздражением нервных окончаний органов дыхания и верхних отделов пищевода. Рассмотрим причины кашля. Причины поверхностного кашля. Симптом возникает у здоровых людей при вдыхании загрязненного поллютантами воздуха, резких запахов. Обычно покашливание связано с поражением верхних отделов дыхательных путей. Выделяют следующие причины: ОРВИ, грипп, аденовирусная инфекция, поражение лор-органов, хронические танзелиты, бактериальные фарингиты, ринофарингиты, синдром постназального затека, детские инфекции, начальный период кори и краснухи, парококлюш, аллергические процессы, инородные тела дыхательных путей, осложнения фармакотерапии, прием гипотензивных средств, антиаритмических препаратов. Редкие причины: невроз гортани, рак щитовидной железы. Причины глубокого сухого кашля. Интенсивные кашлевые пароксизмы без выделения мокроты наиболее характерны для локализации патологического процесса в нижних дыхательных путях. Симптом может сочетаться с болями в груди и одышкой. Приступ сухого глубокого кашля провоцирует следующие причины: воспалительные процессы в органах дыхания, ларинготрахеиты, бронхиты, коклюш, туберкулез, легочная форма, острый диссеминированный вариант, поражение лимфоузлов средостения, невоспалительные заболевания бронхов, инородное тело бронха, бронхообструктивный синдром, болезни легких, пневмосклероз, острый атолектаз, злокачественные опухоли. Причины со стороны плевры: доброкачественные и злокачественные опухоли, плевриты, пневмоторакс, аллергические патологии, бронхиальная астма, альвеолиты, астматический бронхит, заболевания других органов, дивертикулы пищевода, дилатационная кардиомиопатия, перикардит, профессиональные болезни, боррелиоз, силикоз, силикатоз. Причины влажного кашля. В норме после покашливания у человека отделяется мизерное количество прозрачной слизи, но чаще влажный кашель вызван поражением органов дыхания. Обычно после откашливания мокроты больной ощущает облегчение. Распространенные причины кашля с мокротой – это бронхиты, гнойные, обструктивные, атрофические, легочные патологии, вирусные, бактериальные пневмонии, гемосидероз, эхинококоз, воспаление гортани и трахеи, отек легких и опухоли. Причины лающего кашля. Кашлевые пароксизмы с характерным громким лающим звуком наблюдаются при распространении патологического процесса на слизистую оболочку гортани и область голосовых связок. Развитие лающего кашля чаще всего обуславливают поражение гортани, ларингиты, истинный круп при дифтерии, ложный круп, инфекции дыхательных путей, коклюш, парагрипп, аденовирусный фарингит, болезни трахеи, аллергические заболевания, редкие причины. Диагностика. Самые распространенные причины появления кашля – это заболевания дыхательной системы, поэтому организацией обследования занимается врач-пульмонолог. Для постановки диагноза необходимо использовать комплекс инструментальных методов и лабораторных анализов. Наибольшую диагностическую ценность имеет обследование лор-органов. Для визуализации слизистой верхних отделов дыхательной системы назначают риноскопию, фарингоскопию и ларингоскопию. В ходе поиска причины симптома обращают внимание на воспалительные изменения тканей, объемное образование, характер и количество мокроты на стенках органов. Проводится забор мазка и зева для бактериоскопии. Анализ мокроты. Микроскопическое и бактериологическое изучение отделяемого помогает установить этиологию болезни. При длительном сухом кашле необходимо исключить инфицирование палочкой Коха, для чего проводится посев мокроты на специальные питательные среды. При необходимости исследования дополняют экспресс-методами выявления туберкулеза.
Рентгенологические методы. Рентгенография признана золотым стандартом для диагностики пневмонии как основной причины кашля. Рентген-исследования информативны при вовлечении бронхов и поражении структур средостения, которые зачастую сопровождаются кашлем. Рентгенологические снимки выполняют в двух проекциях. Для детального изучения структур грудной полости показана компьютерная томография. Серологические реакции. Определение в крови антител к различным вирусным и бактериальным возбудителям необходимо для верификации диагноза. Используются современные лабораторные методы ИФА, РИФ, ПЦР. Другие инструментальные методы. Для визуализации структур бронхиального дерева назначают бронхоскопию, во время которой возможна биопсия патологически измененных участков для цитоморфологического анализа. Контрастная бронхография под местным обезболиванием рекомендована при возможных опухолевых новообразованиях. Когда исключены респираторные причины кашля, применяют дополнительные методы диагностики. Это контрастную рентгенографию пищевода, ЭКГ, УЗИ сердца. Для установления степени дыхательных расстройств определяют газовый состав крови. При нарушениях функции внешнего дыхания проводят спирографию с оценкой основных показателей. Лечение. Для уменьшения частоты приступов кашля пациентам советуют избегать сильных запахов, резких перепадов температуры воздуха, ограничить употребление острых блюд и газированных напитков. Рекомендовано обильное теплое питье, чаи, фитосборы, компоты и сухофруктов. С целью очистки дыхательных путей и стимуляции отхождения мокроты применяют полоскание горла растворами антисептиков, ингаляции. Упорный кашель, который длится более 2-3 дней и сопровождается болью в груди или одышкой, является показанием для обращения за медицинской помощью и установления его причины. Врачебная тактика зависит от основного заболевания, интенсивности, длительности кашлевых пароксизмов. С учетом ведущей причины кашля врач назначает различные группы лекарственных препаратов. Муколитики. Средства разжижают мокроту, улучшают ее отхождение во время приступов кашля. Препараты обеспечивают санацию бронхиального дерева и ускоряют выздоровление. Как правило, их комбинируют с отхаркивающими средствами для взаимного усиления фармэффектов. Антибиотики. Лекарства с антибактериальным действием принимают при гнойных воспалительных процессах в бронхиальном дереве и легких. Наиболее эффективными считаются бета-лактамы, макролиды. При тяжелых ОРВИ необходимы противовирусные средства. Противотуберкулезные препараты. Для лечения туберкулеза существуют отдельные схемы применения лекарств, которые включают как минимум 3 препарата. Для снижения побочных эффектов назначают витамины, иммуномодуляторы. Бронходилататоры, бета-адреномиметики, теофилин показаны при пароксизмах кашля, которые вызваны обратимым или необратимым сужением бронхов. При тяжелой степени обструкции глюкокортикостероиды вводятся ингаляционно. Противоаллергические. Наиболее часто применяются препараты из группы блокаторов N1 гистаминовых рецепторов, стабилизаторы мембран тучных клеток, ингибиторы лейкотриинов. При тяжелой бронхиальной астме употребляют гормональные средства.